Эта львица потеряла все. И вдруг услышала крики в воде. То, что она сделала дальше, нарушает все законы природы. Буря пришла не тихо, даже среди белого дня. Темные тучи закрыли солнце, а река резко поднялась, выходя из берегов и затапливая открытую саванну. Когда-то золотые равнины превратились в бурный мутный поток, сверкающий под вспышками тусклого дневного света. На небольшом клочке земли, едва возвышающемся над водой, 4 крошечных щенков отчаянно цеплялись за колючий куст. Их мокрая шерсть прилипла к хрупким телам, лапки соскальзывали, а течение с каждой секундой становилось все сильнее. Их писк был слабым и почти терялся в грохоте воды. Неподалеку, на возвышенности, стояла львица и наблюдала. Ее тело было неподвижно, но не глаза. Всего несколько часов назад она потеряла своих детенышей в этом наводнении. Она боролась, бросалась в воду, но поток все равно унес их. Теперь мир казался пустым. И вдруг она услышала слабый отчаянный звук. Жизнь, которая не хотела исчезать. Она посмотрела на воду и увидела маленькие фигуры, цепляющиеся за жизнь. Она колебалась. Это были не ее детеныши, даже не ее вид. В другой ситуации они были бы просто добычей, но их крики затронули пустоту внутри нее. Медленно львица вошла в воду. Течение било по ее ногам, но она шла вперед. Когда она добралась до куста, один щенок сорвался и чуть не ушел под воду. Не раздумывая, она опустилась, и щенки инстинктивно забрались ей на спину, цепляясь коготками за мокрую шерсть. Один за другим они удержались. Осторожно развернувшись, львица пошла обратно через бурную воду, пока не достигла твердой земли. Там она легла, а щенки упали рядом, дрожа едва живые. Львица начала осторожно вылизывать их, очищая от грязи и согревая, возвращая к жизни. Прошли дни, буря утихла, саванна снова стала золотой, но львица теперь была не одна. 4 щенков следовали за ней повсюду, становясь все сильнее под ее заботой. Они были другими. Лаяли вместо рычания, двигались не так грациозно, не могли охотиться, как она. Но они всегда были рядом. Прошло время, львица постарела. Ее силы начали угасать. Однажды жарким днем она отстала, ее дыхание стало тяжелым. И тогда появились гиены. Они вышли из высокой травы и быстро окружили ее. Львица стояла до конца, рычала и защищалась, но сил уже не хватало. Кольцо сжималось. И вдруг тишину разорвал лай. 4 собак выскочили вперед. Они бросились на гиен без страха, громко лая и нападая. Они были меньше и слабее, но бесстрашны. Их смелость и сплоченность сбили гиен с толку, и те начали отступать. Саванна снова затихла. Собаки окружили львицу, прижимаясь к ней и защищая ее. Она посмотрела на них уже не как на чужих, а как на своих. Она больше не была одна. Когда солнце начало садиться, львица поднялась на ноги. Слабая, но стоящая. Окруженная 4 верными сердцами, она пошла вперед по золотой саванне. Теперь она была не просто хищником, а матерью, изменившей законы природы.